Вот эти колышки во дворе дома номер два по улице Хрустальной, по заверениям местных жителей, возникли буквально за сутки. Хозяина застройки жители знают хорошо. Я возвращался с работы домой dock... в пятницу утром значит, и был удивлен, когда увидел, что у нас существуют такие заборы, такие трубы, да, торчащие из земли. Ну, подумал, что такое просто происходит, как бы ограждан, там не знаю, зеленой территории, еще чего-то. А потом уже, будучи дома, я наблюдал картину, когда рабочие стали выдавливать в осварительно технические отверстия, сбетонировать. Конфликт жильцов двух соседних домов назревает уже год со времен постройки многоэтажки по улице Голландской. Именно тогда у двух ТСЖ возник вопрос, где чья территория и как ей распоряжаться. Ну вот видите, требовали, пойди ты принеси, не принесла. Вот. Ну то есть конфликт разрастается. Правы они, правы. Но раз документы не представляют, наверное, все-таки у них нет права. Наш телеканал обратился к ТСЖ «Голландской-16», по инициативе которой собирают строить ограждение. Однако в компании уверяют, что вопрос этот на стадии согласования, а поэтому и комментировать пока преждевременно. Жителей дома номер два по улице Хрустальной такая ситуация не успокаивает. Я предлагал как-то прийти то, -то консенсусу, то есть как бы, даже был шаг только как бы, ладно, оставить забор, вы только оставьте нам проход для инвалидов, пенсионеров, как бы, да, для детей и женщин беременных. На что нам было сказано, как бы, ребят, как бы вы пачкаете нашу асфальт, это вообще до бреда. Показали там где-то дырочку, то, что мы ее сломали. Значит, мы ломаем и детские площадки, как бы, хотя у нас как бы такого не было. Ну а сами жители уже написали обращение в инспекцию и прокуратуру Заволжского района с просьбой разъяснить, кто в этой ситуации нарушает закон. What's up?